Finally, my Trollge army is gathering again. Здравствуйте, правитель, я не с пустыми руками к вам. What's wrong, my child? Мы только что обнаружили еще одного тролля для нашей армии. It's very good. And where is he? Вот, все находится здесь. Great. I'm promoting you to a Trollge. Unprovable. Спасибо, босс, всегда рад стараться на наше поколение. Ну что, поехали. Как покататься на поезде? Шаг 1. Приехать на вокзал. Шаг 2. Купить билет на поезд. Шаг 3. Зайти в поезд и ждать отъезд. Здравствуйте, не желаете приобрести что-нибудь? Здравствуйте, да хочу. Можно мне чипсиков? Шаг 4. Похавать чипсиков. Шаг 5. Тебя клонит в сон. Шаг 6. Увидеть своего пассажира. Great. Another soldier to fight the weeping god.